Всем привет, Хавал Джульон, уже вот не первый раз обращаются. При вхождении в поворот 90-градусный, когда поворачиваешь руль и трогаешься, или рулем крутишь, идут щелчки, похожие, как будто граната хрустит, или оно даже стучит. Вон те салимблоки на передних рычагах уже. Не первый раз расслабляешь, затягиваешь, получается передний рычаг, передний салимблок, и все проходит. Так что если вас беспокоит такой хруст или стук при поворотах руля, проверяйте эти салимблоки.